никак никто не мешал. Все хорошо за пределами Майдана вообще в Киеве все спокойно. Люди живут своей обычной жизнью, там все работает и так далее. Да? Жизнь, жизнь идет, как она идет, обычная, самая обычная жизнь в Киеве. Более того, я был в других городах, там тоже жизнь идет, своим чередом, Ну хорошо. Как вы оцениваете то, что в результате выходит в эфир mm -hmm. на вашем канале? Ну, в смысле, я оцениваю как представление разных точек зрения. А есть баланс вот мнений. Вы видели когда-нибудь представители украинской власти оппозиции, вот оппозиции типа. Ну, не минус, да, власти, например, или... вчера, вчера вот выступление выступления в Верховной Раде был на нашем телеканале, его а его показывают. А ваши коллеги сказали, что они работают? Ну, я, честно говоря, не знаю, что работают, я не знаю, что они говорят, у меня нет не с <сёк> А как вы оцениваете? Я думаю, вы можете за этим следить лучше, просто у меня здесь не вещают российские телеканалы, на вот, меня, например, не показывают, я не знаю, я вот сейчас мы знаем, запретили ли их везде, но вот, меня перестали показывать, где я живу. И я не могу поэтому отслеживать, что говорят другие мои коллеги о, моей, о работе, а что они видят. Меня зовут Станислав. Станислав. а почему вы без ветрозащиты? Ну, потому что это местный микрофон. Местный. Ну, просто это... Знаете, что такое аренда оборудования? Понимаете, да? Что, ну, то есть это арендованная оборудование. Ну, просто практически раньше вы приезжали с такими большими ветрозащитами, чтобы все видели, какого бы телеканала. Ну, вы знаете, если другие мои коллеги перестали работать с такой ветрозащитой, то, видимо, это говорит о их о безопасности их работы здесь. Это, это вот то, о чем я говорил про ситуацию на Майдане. Вы меня спрашивали, вот вы сами отвечаете на этот вопрос. Так вот вы относитесь вы... к тому, что в Крыму покажут российские каналы. Только. Я еще раз говорю, я не был в Крыму, я не знаю. А как это? вы, вы я, я, слышал об этом, но я слышал, что там показывают не российские не каналы. Не в смысле, и российские, и украинские каналы. российские, и украинские. <свят> я так понимаю, что в Киеве тоже показывают в других местах. Вот у меня дома нет, Где? но в других местах показывают российские а и украинские. Я живу в гостинице. А какой провайдер у вас? Я, честно, вот, ну, не знаю, это я не спрашивал. Да. Вот. ну, то есть, мне но не надо... Скажите, как ваша фамилия, как Меня зовут Стас Матанцов. Okay. i